Да? Самое позитивное место. Ура! Ура! Старенькая. Что, так и ты согласилась, что ты старый? Вот так и стой, вот так. Приближаешься. Ура! Никто ничего не... Классно. Ну, сам в таком месте хороший. Ну, вообще, ты же такое место. По наитию, да? Санечка, это в честь тебя. Как делать сторис? Да. Как, Илья? Сейчас. Давай быстрее. Приближать можно Да, делать. Аля, Не надо, вот без тебя. Веди вверх. Я хоть первый раз в жизни сторис сделала. Ой, какая красота. Помнишь салюты в Парке Победы? Лёш, когда падали такие эти штуки еще водички. Вот так просто из пушек, когда стреляли. Вот это салют. В парке Победы никогда не было салюта. Ну, конечно, прямо там не было. Прямо За там. 50 лет мы каждый год с рыцарями ездили. Ты что?